фокус журналистики как раз в том, чтобы рассказывать истории легко, чтобы узнавать их и рассказывать простыми словами. Это большая беда молодых журналистов, потому что не вас, киевского журфака, возьмем так, Потому что они всегда стараются написать журналистский текст и оба слова с большой буквы в «Ж» и «Т». И вот я привожу этот пример, мне кто-то скидывал текст, там где было, вот я уже не помню точно, там типа Степан мерной поступью вошел в помещение, вместо того, чтобы там Степка заглянул к нам. Ну, то есть всегда старайтесь писать просто. Вы не пишете журналистский текст, вы рассказываете историю своему знакомому. Вы же не будете ему говорить вот, бюрократическими конструкциями, которые он слушать даже не станет. Мы выбрали такой вектор платформы, который заключается в том, это я только недавно для себя понял, что мы хотим стать домашней или стартовой страницей для просто нормального человека есть более пафосное название, это новые активные, это люди, которые не просто лайкают и ворчат, что я ценюк, лысый урод, а и что-то делают. Собирают деньги, волонтеры, это еще что-то Что-то придумывают сами, проводят какие-то крохотные фестивали, которые потом вырастают в украинские сигиты и так дальше. Вот. И наша задача, чтобы этот человек заходил на платформу, видел сначала рубрику журналов, который понимал, что он не один в стране что-то делает, и что в стране есть еще что делать, есть какие-то проблемы, есть клевые люди, есть чем заниматься, есть с кем объединяться и есть куда стремиться. То есть какие-то зарубежные хорошие примеры. А затем он листает вниз и видит рубрику «Афиша», где он понимает, куда ходить, чтобы быть нормальным человеком, умным, не глупым. А затем еще вниз и видит раздел «Можливости», где он понимает, чему учиться и где. Это наш... Наша рубрика, где мы публикуем гранты, стипендии и тому подобные вещи со всего мира. Первый принцип моей редакционной политики было бегать, как контужная пчела по кругу, паниковать и думать, как же сделать так, чтобы что-то на сайте появилось. Потому что в коммерсанте ты просто винтик, большой или маленький, но там конвейер вертится, независимо от тебя, фабрика контента работает, а ты только нажимаешь кнопочку «Ок». А на платформе все не так, нас совсем мало, и каждый из нас Отвечать за свою сферу. Если он пропадает, то и сфера пропадает, в общем-то. И поначалу я совсем не понимал, как делать так, чтобы на сайте появлялись заметки. Моя редакционная политика заключается в том, что я открыл Facebook, открыл список друзей и подумал: так ты напишешь об этом, ты об этом, ты об этом. Они почему-то согласились, и так все завертелось. Мне очень лестно, потому что зачастую я слышу, что ну там платформа, у вас же денег вообще до хрена. И у вас редакции человек 500. Нет, это не так. У нас всего пятеро. И, как я уже говорил, каждый отвечает за свою сферу. Все мы более-менее пытаемся быть взаимозаменяемыми. Но это, конечно, сложно. Если кто-то уезжает в отпуск, то он проводит отпуск, увлекательно сидя с ну, ноутом в 100 метрах от пляжа и только мечтая о море. Более того, подавляющее большинство материалов на платформе выходит бесплатно. И это, конечно, уникальный случай, и в том числе благодаря вам бесплатно, потому что вы присылаете их. Кто-то пишет для нас, потому что ему интересна какая-то тема, и ему хочется высказаться на нее, а платформа он считает достаточно достойным для этого местом. Кто-то просто набивает руку в журналистике и поэтому обращается к нам. А кому-то мы, наверное, просто нравимся, хочется верить. И Сами для себя мы эту финансовую модель называем «Стул на многих ножках», потому что я много раз уже об этом говорил, поэтому так поморщился, Потому что у нас есть гранты, две штуки, есть реклама, которая стоит чуть дороже по рынку, но все равно забито все. И спецпроекты. Спецпроекты – это очень клевая штука, потому что мы пишем в них о том, о чем бы мы и так писали. Например, вот здесь вот эта заметка, видите, спецпроект «Науковый пидхит". Мы пишем о науке, просто сверху висит логотип спонсора, которому эта тема тоже близка. Мы ничего стыдного не публикуем в спецпроектах, потому что ну, тогда мы просто потеряем уважение и свое, и читателей. И это прям помогает зарабатывать. Это у нас, кажется, 60% доходов именно от спецпроектов. City Guide — это вообще, по-моему, отличная история. Во-первых, тебе весело, поскольку ты ходишь по мероприятиям, пишешь про них и все такое. Потом ты сам их начинаешь проводить, тебе приходят сначала 10 коллег, потом 15, потом приходят здоровые люди, потом эти здоровые люди начинают сами что-то проводить. И так ты сам себе создаешь комьюнити, о котором в итоге и пишешь, и которые тебя боготворят, потому что ты их и создал. И мне удивительно, почему в Украине, даже в городах миллионников, нет нормальных изданий. Создавайте свои СМИ. Без денег это возможно. У нас вообще нет денег, не было стартового капитала, у нас нет олигарха за спиной, ничего такого. Но мы выходим в плюс уже уже чуть ли не год, или, ну полгода или год, немножко мы зарабатываем, выплачиваем зарплаты относительно достойные всем сотрудникам. И, и это, это работает. Пусть это один из немногочисленных примеров на рынке, потому что большинство, конечно, ребят греются у костра из денег олигарха. И когда этот костер прогорает, они говорят, ну ладно, я пошел искать работу. С рекламодателем в Украине тоже некая беда, потому что они знают, что есть интернет, знают, что это важно, знают, что там нужно быть, потому что там главная аудитория сейчас самая мыслящая и самая богатая. Но при этом не понимают, что это совершенно другое медиа, что оно подстраивается под тебя, что ты подстраиваешься под него, что все, все там гибко, все можно менять. То есть они до сих пор мыслят, большинство мыслят категориями, ну пусть у вас висит баннер, где будет написано, что мы хорошая фирма. Или давайте вы напишите текст, где в заголовке будет Газпром крутая компания, лидеры мнений о российской корпорации, что-то такое. Ну, потихоньку и они приспосабливаются и понимают, что новые медиа, не только медиа, но и новые. И что там нужны другие форматы, и что их можно разрабатывать всем вместе, потому что нет же готового ответа нигде в мире, какой, какими должны быть взаимодействия в интернете.